Кощеево царство. Что, там никого нет? О, трупы лежат. Смертный, подойди ко мне. Для посох. А меч сломан. Там трупы лежат. Китка, Да. Ну, сразу тебя прошу. вон Брат, одна только не говори, что мы в есть. ведре полтулась. Еще какой-то. Паук. Ой, я куда-то сейчас. Никита на трон приземлился. Золото. Раздобрел Кощей. Да, ты не похож на Кощея. Какими харчами кормите своего Кощея? Ну явно не паучков кушает. Избушка на курьей ножке. А, на пружине было сделать. Вот тут живет Баба-Яга. Котяга. Вот и она. Ухват ее на. Где на морозу, можешь сходить? Транспорт бабки ёшки. Ступа. А где на морозу можешь сходить? Ну иди. Где на Ты морозу? куда пойдешь? Мы разрисованный. На. О, колодец. Даже ступа есть. А там кто, леший, что ли, был? Они что, типа это, крутятся у них? Да. Ну-ка, крутаник. Проверь. Работает. Работает. Работает? Спушка на курик ножка. Повернись ко мне передом, к лесу задом. О, стой, давай я там побуду и покрути меня. Отпусти меня. Быстро. Инна, покрути. Никиту покрути. У него варежек нету. Труба-то холодная. Здрасте. Не, Нет, так, не. погостить. Рядом на елку приехали. Работа не позволяет. Да? Ставить надолго. Все, ваш дела. Так, маленько отдыхаем. Кощей зашел к бабке на нагрузок. Работаю, работаю. А чё? Здорово. Что надо так приехать? Да, мы ждем, когда готовы, тогда надо приехать. На, неси.
народу в деревне больше нет. Кто знал, что резиденцию поедем.